Также представительство участников социального дела исполнительных органов государственной власти и органов самоуправления. В соответствии с законом о социальном деле Украины, а также основываясь на ранее принятых постановлениях Кабинета министров и решении НТСР Украины прошлого года, руководители организации работодателей делегируются испол... исполнительные государственные органы и органы местного самоуправления. По различным причинам не на всех уровнях этот принцип соблюдается. Кстати, до 2015 года практически во всех исполнительных органах области, городов и районов в э, администрациях присутствовали, были включены в состав руководящих органов э, наших представителей. Спасибо оболова администрации. Значит, в составе коллегии всегда были Федерации Совете мы находим общее понимание практически по всем вопросам. И я опять же повторяю, что это не просто как бы желание нам быть на высоте. Это есть требования закона, которые мы должны вместе с вами выполнять.